Ваша рюмочка? Я, собственно, водки не пью. А как же вы селедку без водки будете есть? Абсолютно не понимаю. Поверьте, я тоже не пью на одну рюмку. Да, давно-давно я водки не пил. Освежает водка, не правда ли? Да, очень. Умоляю, еще по рюмке. Благодарю, глубоко уважаемый Виктор Викторович, но я ведь, собственно, водки не пью. Стыдитесь, Ларион. Стыдитесь. Стыдитесь. Покорнейше благодарю. Как это вы ловко ее опрокидываете, Виктор Викторович? Достигается упражнение. Эх, налейте мне еще рюмочку. Браво, Ларион!